Почему ветровка моего бренда столько стоит, объясняю за 40 секунд. Ветровки пакуются в фирменные зиплоки. И в комплекте идет такой стикер-пак. Ветровки пошиты из итальянского нейлона с эффектом мятости. И на них 6 внешних карманов. Верхние карманы меняют свой цвет от контакта с теплом, например, ладонь или зажигалка. Вот примерно так это происходит. Все карманы и сама ветровка застегиваются на магнитные кнопки. Оригинальные японские молнии YKK и удобная регулировка рукавов. Делаем выводы. Качество и дизайн ветровки просто охуенные, при этом цена просто смешная. Купи, пожалуйста, мне нужны деньги на вафли Artex. Пока.